Про Дікусар, Янгольська зовнішність, твердий характер. Мріяв стати не космонавтом, радше бізнесменом. Однак балій танці головне покликання Дмитра, багатократний чемпіон України та світу з латиноамериканських танців. Не боїться труднощів і обіцяє, що все виглядатиме ефектно. Ведомый на всю Украину хореограф Дмитро Кусар, отримав місію в миссию. 500 одеситів, щоб перемогти чернігів ты танцювальній в міст. битве Нам надо больше, больше людей. Пони, будешь танцевать с нами? Вот тебе билет. О, Боже, автограф можно Так если придете к нам на, на репетицию пригласить вас поучаствовать в проекте «Майданс». Спасибо, приду. Если они возьмут с собой своих однокурсников, там будет целая толпа. Да. Так выходим, чтобы я с вами станцевал? Да! На Майдане? С удовольствием. Правила сувории. Час на те, чтобы забрать людей, обмеженный. Я не знаю, сколько народу придет, много или мало. А где самая лучшая? Повторяйте со мной. Вы ничего не знаете. Просто танцуете. Поехали. Все. Вс. Это Моя учительница. Знали, что съемки сегодня происходят в Одессе телеканала Интер и пришли поддержать Диму. 20eps. 20 .20 да. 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 Что это, это, это передача для меня, ребят. Нервничаем. Дмитро схвалеванный. Вид первой репетиции залежит очень много. Раз, два, здесь собрались взорвать всю Украину, просто-напросто вынести ее в воздух. Я люблю любые танцы, я думаю, что я все смогу. Эмоции просто переполняют. Круто! О, это не пишу, Одесса лучше. Одесса, ты супер! Одесса, ты класс!